Всем привет, ребята, меня зовут Антон Гейм. Мы сегодня будем играть, опять же таки, в клон дрон. В испытании сегодня у нас будет испытание паука-бота. Murphy. Свет почему, кстати? Тут иногда вместо Time for the света Spider-Tron challenge. Oh, I can see Spider-Tron 5000. Hey, Spider-Tron 5000. Ну вообще, We are up here. паука-бота не такой уж и сложный. Если вы сложно. Этого не произошло. That's what Spider-Tron said. Паука-бот. Ну вообще, паука-бот достаточно удобный. Where is Spider-Tron 5000? I saw it earlier. I'm sure its bombs will find the human. Тут лучше прокачивать огненный меч и клонов. Вот что. Броню взять. А так тут особо ничего больше и не надо. Can I get one of those moving platforms? They look fun. Nice. These conveyor belts make it easy to get around on this level. That is good. I was hoping the tempo would kick up. Yes, let's go. Let's go. Да, let's go, let's go. Let's go. А! Напугало вещь. Вот неприятная штука, вот ситуация, когда ты борешься с каким-то. Так что лучше убивать паука-бота. Да. Port A. Countless more robots await. You must be thrilled. Вот так вот. Let's take a ride on some platforms. Wonderful. Yes. Or perhaps explode and die. Also good. Clone created. A prudent choice. Always with the prudent choices. These humans. Уже, кстати, этот большой паука-бот 6000. А это вот сколько? Опа. 10. Чего? Вот поэтому я и взял его. Activated. It's like I always say, hate to see you die, love to watch you explode. Too true. Can the human navigate the spider maze? Oh, a scientific experiment. No, I think we're just messing around at this point. Even better. Clone created. Analysis bot, do you have any clones? Yes, but I am the best version. Me too. Все начинается с него. Я его убиваю. Блин. Ты ж.
was amazing. Commentatron, you already made that joke. It's hard to keep up with these comments, okay? We see a lot of mazes here. Disappointing. Walkways above Spidertron 6000. I never see Spidertrons walk. Quite. We are not so different. Spidertron and I. Attractive exterior, rich inner life, stationary lifestyle. Repair complete. Ладно, ребят, видео уже достаточно долгое, так что скоро будет вторая часть. Да. За вторую часть извините, просто так получается. Ну ладно, ребят, всем пока.